всего. Осень и прусень, это на первый же период сразу. Здравствуйте, поздравляю всех с началом открытия сезона. И особенно мне приятно видеть знакомые лица. Сейчас, когда сюда ехала, такая вся красоту-то навела, из дома выхожу и очки забыла. Пришлось вернуться, и родилось у меня такое стишо маленькое по дороге. Я улыбалась, что есть силы, и грудь пушапом подняла, но челюсть вставить позабыла, и честь девичью сберегла. Вот такие у меня стихи по дороге. Спасибо. А сейчас о превратностях любви. Моя любимая тема – это любовная, конечно, лирика. В лоскуты. Как всегда по Арбату влюбленные пары бредут. Мои туфли промокли, и челка повисла уныло. Но ты мне подарил 3 часа и 15 минут. И с твоей стороны это очень гуманно и мило. Я в японском кафе размотаю намокшую шаль для тебя, декольте и браслеты на тонком запястье. И пускай словно зонт в уголке тихо дремлет мораль, станет только моим, это слишком короткое счастье. Ну скажи, сколько можно стучаться в закрытую дверь? Отпущу, просто я очень долго никем не согрета. Ты, конечно, не то, не о том, ни к чему. Но поверь, я не жертва уже. И, пожалуйста, хватит об этом. Нежность рву на бинты не нужна? Ну тогда в лоскуты. И насмешливый взгляд помогает быстрее забыться. Мы еще не грешим, но уже у той самой черты, где ты держишь меня и никак не даешь оступиться. И такое дебютное, я его еще нигде не читала, поэтому мне очень важно ваше внимание и ваша реакция. Без названия пока. Ночь вставляет в форточку окошко яблоко луны. Томно тянет сумеречный вермут и включает сны. Но ложится, словно пес безродный, прямо у стены тень косая. Я стою босая в луже тишины. Разрезает время на полоски неги утренние сны. Мне не спится, мне б не оступиться в шаге от весны. Выгнулся, как кошка, месяц в звездных крошках. Светится маня, сердце на ладошку, мысли за окошко. Полюби меня. Спасибо.